Всем доброго времени суток. Не вынесла что-то душа поэта. Решил вечерком на часик выйти помормышить. Речка разлилась, вода поднялась. Ну, вроде не сильно здесь мутная. Поставил мормышечку. Бананчик с мотылем от Беркли. Но пока тишина. Здесь, в принципе, порыбачить, пройти метров 100. Дальше не пройду, дальше надо плыть. Ну, посмотрим, может какой-нибудь, никакой окунишка где-нибудь сидит. С мормышкой не получится. Чебурашечку поставим. Так, что тут сейчас такое непонятное было? Кто-то дернул, что ли? Наверное, потяжелее мормышечка надо сносит. И зомби-опарыши-то кончились. Может, на опарыша кто-нибудь и клюнул бы. Мышечка так интересно играет. Они никогда не хотят. Когда дадим утонуть чуть-чуть. Зацеплюсь нафиг где-нибудь. Бананчик играет как малечек. Щуп не сожрать не хотят. Мормышечку, наверное, надо потяжелее поставить. Не успевает она до дна-то опуститься. Рыбка, скорее всего, там стоит. Обычно так кончилась мормышечка. Сейчас что-нибудь потяжелее поставим. Должен окунь-то быть. Че молчит-то? Вообще какой-то пипец. Ладно, пойду дальше. Нифига.
гадство. Такие местечки. Летом бы столько воды здесь было. Здесь вообще все затопило. Вот как эта вода уйдет. Тогда можно приходить ловить. А так, фигня. Конечно, какая тут рыба будет? Ходишь, пугаешь. Запах сигарет отпугивает. А? Запах сигарет отпугивает, да? Эх ты, щука была. Гад. Значит, есть тут рыба? О, надо по щуку, про щуку надо было разговор разговаривать. Она сразу, видишь, клюнула. Че, перевязываться? А? Может, под вечер начнет. Ладно, перевяжу сейчас. Что-нибудь покрупнее поставить. Заметнее. Чебурашечку. Попробую что-нибудь другое поставить. Где-то у меня там ларва была. Поставлю-ка ее на головочке громовой. Щуку вольфрам любит. И грамм много может. Сейчас посмотрим. Соблазнится.
вот Фрамчик по камушкам постучит. Купился. Нафиг. Ладно, пойду домой. Хватит извращаться. Так, ну что можно сказать? Какая-то рыбка уже все-таки начинает оживать. Была одна поклевка и срез. Ну, уже можно меня поздравить с первым срезом. Ладно. Недельку еще подождем и начнем нормально рыбачить. Ну что, всем пока.